Всем привет, меня зовут Ярослав Данильченко, я профессионально занимаюсь фотографией более 10 лет, снимаю еду и предметку, и в последнее время большей частью это рекламные проекты. Профессиональная фотография состоит из нескольких этапов. Это съемочный процесс, отбор материала и его обработка. В этом курсе мы кратко рассмотрим все эти этапы и подробно остановимся на Особенность их э, поста после съемочного процесса. Поскольку я студийный фотограф, я во время работы не использую экранчик камеры, я снимаю на ноутбук, и либо же использую только экран ноутбука, либо же подключаю к нему как, как монитор что-то дополнительно. В этот раз я использовал монитор ⁇ LG, и исходя из его вытянутого формата выяснилась одна особенность, особенность хорошая и очень удобная во время съемки можно было отсматривать одновременно и отснятый материал в Capture One. И рядышком я видел сразу же окошко Live View, то, что в реальном времени происходит перед камерой. Можно сравнивать эти две картинки, и это очень удобно в работе. В съемке было использовано два источника света. Один при этом светил на бутылку и второй на фон. Учитывая сложность нашего объекта, я использовал мягкий свет, чтобы сделать небольшой блик на стекле и отдельный источник, чтобы просветить содержимое. Мягкий блик был выбран потому, что здесь нужно было поставить акцент на содержимом, на жидкости внутри, а не перетягивать внимание на стекло. Мы сняли разные варианты по бликам подсветки бутылки, а также отдельно подснимали проблемные участки, такие как, например, металлизированная этикетка и дополнительные блики на фольге. Особое внимание мы уделяли игре света в жидкости при взбалтывании. Чтобы впоследствии выбрать наилучший вариант, мы снимали с десяток разных вариаций фаз бурления. При съемке предметки логичнее всего использовать фон, который поможет создать нужную атмосферу в кадре. Это может быть задник в виде кухни-ресторана, например, или деревянной стенки. Для этой съемки я выбрал серый студийный фон, потому что планировал вырезать бутылку при обработке. Бутылку во время съемки мы размещаем на подставке, для этого можно взять специальную круглую подставку или же в нашем случае использовал прозрачный выгнутый кусочек пластика. Вы можете использовать все, что есть под рукой, главное, чтобы этот предмет был прозрачным и пропускал свет. Следующий этап у нас отбор, отбор материала после съемки. И здесь нам помогает вытянутый формат монитора, поскольку можно на одном экране разместить много изображений. Кроме всего прочего, мы снимали вертикальные картинки, и здесь еще проще их видеть все вместе. У меня получилось разместить практически всю съемку и отобрать нужный кадр довольно быстро. Фотографы, которые проводят много рекламных съемок, обычно используют такой лайфхак. Снимают объект частями, бутылку в данном случае, а все удачные детали соединяют на этапе поста. Сейчас я не буду этого делать, так как это не рекламная съемка и нет необходимости прорабатывать все мельчайшие детали до максимального уровня. Поэтому я выбираю кадры, изначально содержащие в себе наибольшее количество удачных деталей. Здесь соединились все проработанные элементы, нюансы, которые можно довести на этапе постпродакшена, такие как жидкость, верхняя часть с фольгой и стекло. Отвечая на вопрос, почему был выбран конкретно этот объект, я скажу, что... Эта бутылка поразила меня одной особенностью. Изначально это просто бутылка шампанского, ничем не отличается от других. Но как только ее взболтать, в ней тут же появляется целая вселенная со всеми оттенками голубого синего цвета. Я, когда это увидел, особенно посмотрел на просвет, тут же захотел это сфотографировать. Этап обработки начинается с обустройства рабочего пространства в фотошопе. Удобно использовать середину экрана для самого изображения и по бокам выстроить инструменты, меню для удобства работы. Также можно поставить слева, как в нашем случае, миниатюру изображения и дальше работать, видя превьюшку сразу же. Очень удобно. И хотелось бы заметить одну важную особенность. Поскольку монитор изогнут, мы визуально можем видеть не совсем прямые линии. То есть в кадре у вас будет линия прямая. Это касается, например, архитектуры, касается предметки. В кадре будет линия прямая, но визуально вы будете видеть некую кривизну. Ну, для меня, например, поскольку у меня глаз наметан, я такие вещи четко замечаю. Подводя итоги, мы проговорили с вами съемочный процесс коснулись организации рабочего пространства и выбрали тот самый кадр, который будем обрабатывать в следующем видео.